Псалом 76. В Иуде известен Бог. Его имя велико в Израиле. В Салиме также скиния. Его и жилище его на Сионе. Там он сломал стрелы лука, щит и меч битвы. Ты славнее и превосходнее. Гор Кишнах. Смелые были ограблены. Они погрузились в сон. И никто из могучих не нашел применения своим рукам. От порицания твоего, Божий Акова. И колесница, и конь погрузились в мертвый сон. Тебя самого следует бояться. И кто может стоять в твоем присутствии? Когда однажды ты рассердишься, ты провозгласил суть с неба. Земля испугалась и замерла, когда Бог восстал на суд, чтобы избавить всех угнетенных земли. Ярость человеческая восхвалит тебя. Остатки гнева ты припаяшь себя. Дайте обеты Господу Богу вашему и исполните их. Пусть все, кто вокруг него, несут дары тому, кого следует бояться. Он истребит дух князей. Он ужасен для царей земли.